напомню, что силовики самоустранились еще в апреле месяце. То есть наше подразделение «Плод» как раз занималось патрулированием города в вечернее время для того, чтобы не было никаких правонарушений. Патрулировали еще тогда без оружия, были на руках палки, милицейские дубинки, так называемые демократизаторы. Ну и когда было принято решение о проведении референдума 11 мая 2014 года, первый глава Донецкой Народной Республики Александр Владимирович Захарченко поручил нам, по сути дела, охранять избирательные участки. Почему? Потому что все мы боялись провокаций. Огромное количество СБУшников рыскало. На тот момент, будем говорить, та же милиция получила приказ, чтобы отбыть в города Красноармейск и Мариуполь. То есть, по сути дела, здесь, на месте, в Донецке, оставалось полное безвластие.